Степан Григорьевич Писахов. Не любо, не слушай. Про наш Архангельский край столько всякой неправды да напраслины говорят, что придумал я сказать все как есть у нас, всю сущую правду. Что не скажу, все правда. Кругом земляки соврать не дадут. К примеру, река наша Двина в узком месте 35 верст, а в широком шире моря. А ездили по ней на льдинах вечных. У нас и ледяники есть. Такие люди, которые ледяным промыслом живут, льдины с моря гонят, да дают в прокат. Кому желательно. Запасливы старухи в вечных льдинах проруби делали. Сколько годов держится прорубь? Весной, чтобы занапрасно льдина с прорубью не таяла, ее на погребицу затаскивали, квас, пиво студили. В старые годы девкам в приданое первым делом вечную льдину давали, вторым делом лисью шубу, чтобы было на чем да в чем за реку в гости ездить. Летом к нам много народу приезжат. Вот придут к ледянику, да торговаться учнут, чтобы дал льдину получше, а взял бы по 3 копейки с человека. А трамвай в те поры брал 15 копеек. Ну, ледяник ничего, для виду согласен, подсунет дохлую льдину, старую, иглисту, чуть живу. Льдины хоть и вечны, да им век приходит. Приезжие от берега отъедут, верст с десяток. Тоже, как путевы, песню заведут. Наши рубята уж караулят. Крепкой льдиной толканут, старо-то и сыпаться начнет. А приезжие завизжат, ой, тонем, ой, спасите. Ну, ребята подъедут на крепких льдинах, обступят. По целковому срыло, а то вон и медведь плывет, да и моржей напустим. Мишки белые с моржами вроде как на жалованье, али на паденщине свое дело знают, уж и плывут. Приезжи с перепугу платят по целковому. Впредь не торгуйся. А мы-то сами хорошей компанией наймем льдину. Сначала пешней попробуем. Сколько и годов узнам. Коли больше 100, не возьмем. Коли сотни нет, значит, к делу гожа. У нас и старики, которые меньше 100 козырем ходят. На льдину сядем, парус для скорости поставим, а от солнца зонтики растопырим, чтобы не очень припекало. У нас летом солнце-то не закатывается. Ему на одном месте стоять скучно, но оно и крутит по небу. В сутки раз 50 обернется, а коли погода хороша да поветер, то и 70. Коли дождь да мокреть, так солнце отдыхат стоит. А на том берегу всяка благодать, всяческое благорастворение. Морожка крупна, ягоды по 3 фунта и более, и всяка другая ягода. Семга да треска сами ловятся, сами потрошатся, сами солятся, сами в бочки ложатся. Рыбаки только бочки порозну к берегу подкатывают, да днище заколачивают. А которая рыба по бойче выпотрошится, да в пирог завернется. Семга да полтусина ловче всех рыб в пирог заворачиваются. Хозяйки только маслом смазывают, да в печку подсаживают. Белые медведи молоком торгуют, приучены.
Белые медвежата семечками и папиросами промышляют. Птички всякие чирикают, полярные совы, чайки, гаги, гагарки, гуси, лебеди, северные орлы, пингвины. Пингвины у нас хоть и не водятся, но приезжают на заработки, с шарманкой ходят да с бубном. А иные облизьяны одеваются, всякие шутки представляют. Ими не пристало облизьяны одеваться, ноги короткие. Ну да мы непривередливы, нам хоть и не в самом делешна облизьяна, лишь бы смешно было. А в большой праздник да возьмутся пингвины с белыми медведями хороводы водить, да еще в присядку пустятся, ну да уморенье. А моржи да тюлени с нерпами у берега в воде похлопывают да поуркивают, музыку делают по-своему. А ребята поймают кита или двух, привяжут к берегу и заставят для прохлаждения воздуха воду столбом пускать. А бурым медведям ход настрого запрещен. По зажилью столбы понаставлены и надписи на них: «Бурым медведям ходу нет». Раз вез мужик муки мешок. Это было вверху, выше Лявли. Вот мужик и обронил мешок в лесу. Медведь нашел, в муке вывалился весь и стал на манер белого. Стащил лодку, да приехал в город. Его водой да по ветерью несло, он рулем ворочил, до рынка доехал, на льдину пересел. Думал сначала промышлять семечками да квасом, а как разживется и самогоном торговать. Да его узнали, как не узнать, обличье-то показало, что смеху было. В воде выкупали, мокрёхонек фыркат, а его с хохотом да с песнями ребята за город прогнали. Медведь заплакал от обиды. Народ у нас добрый. Дали ему вязку калачей с анисом, сахару полпуда, да велели кое-когда за шаньгами приходить.